Вот просто как-то жопу кидает, как будто и звуки при старте и при тормозе. Такие скрежет какой-то непонятный. На обычную диагностику все хорошо говорят. Непонятно. Я вот начал грешить, потому что я задние амортизаторы уже опоры менял, они вышли из строя. Амортизаторы я так и не ставил, может они вообще там еще оригинальные стоят. Как-то в мокрую погоду звуков никаких нету. Именно когда вот по засухе. Какой-то звук похожий был. Значит не тот звук. Ну это, давай, на связи. Слушайте, амортизаторы исправно работают. Да? Схождение колес сзади не сильно нарушено. Ага. Не в допуск. Амортизаторы рабочие. В общем, амортизаторы исправны. Я сейчас решил еще помимо этого стенда амортизаторов заехать на вибростенд. Ну, как я раньше заезжал. Вот хочу сюда же попробовать. Щелчки когда появляются? При страгивании, ну, при старте и при тормозе в основном. Сзади или спереди? Я вот что-то не... У меня то сзади, то спереди вообще. Не понимаю. Какой-то скрежет такой тык-тык-тык-тык. Такой вот. Непонятно. Я говорю, в мокрую погоду это все пропадает. Вот сейчас я пока ехал, не было ничего такого. Еще, блин, на опорные подшипники тоже грешил, так вроде при повороте руля нормально все. Механизмы тормозные давно обслуживают? Не понял? Механизмы тормозные, суппорта. Ну, суппорта в прошлом году вот я направляющие чистил. Ну, в принципе, ну, посадочные места эти, колодок, все. И так в целом вроде все нормально, не беспокоило. Регулярно проявляется или единично? Не каждый раз, вот как-то, блин, не знаю, как объяснить. Ну, частенько бывает, говорю, когда вот погода уже такая солнечная, долго стоит, и вот начинается вот эта вот фигня. И вот, допустим, там остановился, руль вывернул, начинаешь налево поворачивать, он тык-тык-тык-тык-тык-тык, вот такая какая-то. Звуки какие-то непонятные, скрежет или что это. Не, и прямо тоже бывает. Тормозишь, вот под нагрузкой, я не знаю, я поэтому и подумал на амортизаторы. Потому что остальное, блин, все вроде нормально. Вот мне тогда сказали, эти поперечные рычаги задние, нижние поменять, я их поменял. И звук этот не ушел. Я думал просто, может, из-за них. Так сначала вроде спереди показалось, потом вроде сзади, потом опять спереди, короче. И вот мне еще показалось, что как будто вот жопу так кидало. Тоже все, короче. Может, самовнушение такое, я не знаю. Единственное, что говорю, вот амортизаторы не менены, они еще старые стоят, но они исправны, как оказалось. Рулевые тяги тоже не менял. На них не похоже вроде как. Какой-то непонятный звук. Обычно вот звук такой бывает, что сразу понятно, что. А тут какой-то еще и...
Я вот и думал, что этот экран теплоотведения, который там на глушителе, он у меня был подзагнут и там постукивал, но я его выгнул, все нормально теперь, все равно эти звуки остались. Нет, это, видите, отталкиваться от того, что при торможении и при троге. Да, да, да. То есть я больше ссылаюсь, что на либо колодка тормозная, Ага. либо сам суппорт, либо вот скоба бывает, которая на суппорте тормозном, Угу. с наружной стороны. Ага. Металлическая, то есть они также бывают расчетные, потому что он у нас все-таки не эстетичный. Ага. Да, может подзачистить там, смотреть опять, смазать. Почему, да, спросил про обслуживание. Задний вопрос. Почему? Диски колодки я прошлым летом менял. И у меня тут бывало, что задняя колодка фигово отходила, я вот почистил, и как бы все это прошло. Потому что сгорел, что-то сгорело, короче. Вот что-то звук вот похожий. Ну, это просковывание, видите. С той стороны вообще скоба совсем за край суппорта держится. Сейчас, после того, когда переднюю поширил и переезжал Ага. задней осью на пластине, она щелкнула. Здесь вроде плотно, более плотно стоит. Угу. То есть, а с той стороны, можете обратить визуально просто. Если интересно, посмотрите, сравните просто условно, как стоит скоба здесь. Угу. Ну, более Ага. да, видимо, цепляется у нас за... Ага. нижней части. Вот, видите, вообще за край. Ага. Все это не при движении там. Ну да. То есть, соответственно, суппорт играет, когда вы тормозите, нажимаете в тормоз. Угу. И могут скобы издавать такие хрусты. Да. Потому что по подвеске хорошо, все, резина изношена у вас. А, это да. Очень сильно. Это я бэушный покупал. То есть это будет причем влиять на устойчивость и плюс у вас угол схождения нарушено. Да, да. Ну все тогда, что? Подвески не придумывают дефектов лишних себе. Не понял? Подвески не придумываете лишних дефектов себе. Ага. Так я говорю, вот накручиваешь сам себя и какие-то, блин. Слушайте, тормозные спорта Угу. на заднем оси. А эти скобы, их менять, эти проволоченки или что? Или их просто там... Кто во что гораст, они выглядят целыми у вас, не деформированными. То есть натирает, скорее всего, металл. То есть и со временем начинает, не знаю, может быть, подшлифовать место, где пропадет. То есть такая присутствует эффект такой конструкции суппортов. Достаточно часто жалуются. Все понятно. Только машину забирают, бабла. Ну, зато они тебя возят. Так ты можешь без них ездить, блядь. На чем, блядь? Хоть, блядь, на чем. На такси вы ни о чем, такси, блядь. На самокате, блядь. На Хоть- самокате, блядь. Так Сейчас что завтра ты? дождь, блядь, на каком самокате? Ну, дождь на такси поехал. Не каждый. Приговор — это задние суппорта обслужить. Там именно вот эти скобы, которые, они издают вот такой вот скрежет. Надо их там, не знаю, медной смазкой подсмазать или там напильничком там. Ну, короче, дело было не в бобине, как обычно. Все с малого, все накрутился я, как обычно. В общем, диагностика у меня это амортизаторов и вибростенд 1400 вышло. В общем, в выходные буду заниматься тормозами. Че, 1400 рублей и все знаешь про машину, не надо там делать каких-то выводов поспешных, опять же, дело в малом, как обычно. Так что буду заниматься, всем спасибо, кто смотрел, следите за своими тачками, обслужите вовремя и кайфуйте от них. Все, всем пока.